Бородино. Скажи-ка, дядя, ведь недаром Москва, спаленная пожаром, французу отдана. Ведь были схватки боевые, говорят еще какие. Недаром помнит вся Россия, Бородин Бородина. Да, были люди в наше время, не то что нынешнее племя, богатыри не вы. Плоха им досталась доля, немногие вернулись в поле, не будь на то Господья воля, не отдали в Москвы. Мы долго молча отступали, досадно было, боя ждали, ворчали старики. Что ж мы на зимние квартиры, не смеют что ли командиры, чужие, изорвать мундиры, а русские штыки. И вот нашли большое поле, есть разгуляться где на воле, построили редут. У наших ушки на макушке чуть утро осветило пушки, и леса синие верхушки, французы тут как тут. Забил снаряд я в пушку туго, и думал, угощу я друга, постройку брать начну. Что тут хитрить, пожалуй, к бою, уж мы пойдем ломить стеной, уж постоим мы головой за родину свою. 2 дня мы были в перестрелке, что толку в этой безделке, мы ждали 3-й день. И вот остались слышны речи, пора добраться до картечи. И вот на грозном поле сечи ночная пала день. И лег вздремнуть я у лафета, и слышно было до рассвета, как ликовал француз. Но тих был наш бивак открытый, кто кивер чистил весь избитый, кто штык точил в отчасти в гитар, кусая длинный ус. И только небо засветилось, все шумно вдруг зашевелилось, сверкнул за строем строй. Полковник наш рожден был хватом, слуга царю, отец солдатом, нажали его сражен булатом, он спит в земле сырой. И молвил он, сверкнув очами, ребята, не Москва за нами, умрем же под Москвой, как наши братья умирали, и умереть мы обещали, и клятву верности сдержали мы в Бородинский бой. Но ж был денек сквозь дым летучий, французы двинулись как тучи, и все на нас рядут. Уланы с пестрыми значками, драгуны с конскими хвостами, всем, которые кули перед нами, все побывали тут. Вам не видать таких сражений, носили знамена, как тень, в дыму огонь блестел, звучал булат, картечь визжала, рука бойцов колоть устала, и ядра пролетать мешала гора кровавых тел. Изведал враг тот день немало, что значит русский бой удалый, наш рукопашный бой. Земля тряслась, как наши груди, смешались в кучу кони, люди, и залпы в тысячи орудий слились в протяжный вод. Вот смеркалось, были все готовы, за утро бой затеять новый и до конца стоять. Вот застучали барабаны и отступили бусурманы, тогда считать мы стали раны, товарищи считать. Вот были люди в наше время, не то что нынешнее племя, богатыри не вы. Плохая им досталась доля, немногие вернулись в поле, не будь.